Проблемы как таковой не существует, существует, естественно, психологический синдром после участия в боевых действиях. Вот так как ребята не служившие в армии никогда не были в зоне боевых действий, поэтому некоторые волнения у них происходят внутри – это понятно. Вот. Ну и желание пообщаться с представителями власти. Я хочу сказать о том, что неоднократно нас посещал министр внутренних дел Аваков Арсен Борисович. За это ему огромная благодарность. Вот. Посещал нас не просто так, а спрашивал, как мы живем, интересовался. Пытался корректировать там, поставки продовольствия, боеприпасов, вооружения. Нас посещал неоднократно командующий Национальной гвардии, генерал-лейтенант Полторак. То есть, как бы, мы не были уединенными в этом плане. Ну а с другой стороны, я вам хочу сказать: родина поставлена задача борьба с терроризмом. В, каким, в каких бы условиях это ни происходило, есть задача, которую надо выполнить. Поэтому какой бы ценой там ни стоял этот вопрос. Он будет выполнен, терроризм будет уничтожен в Украине. Вот. Даже если будут там перебойные поставки там продовольствия и всего остальных, всех остальных благ, все в нашем батальоне готовы переносить все тяготы, трудности и лишения воинской службы. Диалог завершился взаимопониманием, и как бы произошла пауза, в которой бойцы были не информированы происходящими процессами там, оформления и участников боевых действий, и разрабатывания механизмов выплаты зарплат. Вот. Произошел положительный диалог, взаимопонимание, и, естественно, бойцы в ожидании лучшего зарплаты, каких-то там социальных Плюсов, ну, естественно, оформление участников боевых действий. В нашем батальоне никогда не было: нет и не будет э, готовы, не готовы. У нас служат люди, которые пришли защищать родину. Любая задача поставлена родиной, будет выполнена с честью. Как бы тяжело это ни было. Родина может спать спокойно.